Вы не поверите, но это мой чудо-способ вернуть кухонной утвари ее идеальный вид. Я совсем не замечала чайник для заварки, столовые приборы, терка. Кажется, все в порядке, но стоит присмотреться. Они давно нуждаются в хорошей чистке. Сначала беру таз и ставлю туда свой чайник для заварки, засыпаю средства. 1,5 столовые ложки на литр воды. Заливаю все кипятком. Посмотрите, как оно все бурлит, шипит и пенится. Уже видно, как загрязнения начинают отходить. Оставляю все на 15 минут. Аналогично поступаю с теркой. Беру зубную щетку, чтобы пройтись по поверхности и убрать оставшиеся загрязнения. Вы только посмотрите, мой чудо-помощник бренд-фри. Средство суперэффективное и очень бюджетное.